открытии первого в истории в республике, нашей республики, слета ветеранов-пенсионеров органов внутренних дел и внутренних войск. Приветственное слово для открытия слета предоставляется председателю Совета ветеранов Республики Местникову Василию Васильевичу. Доброе утро, добрый день, уважаемые ветераны, дорогие наши гости, дорогие хозяева Намской земли. Сегодня вы сюда приехали для того, чтобы принять участие в первом в истории, получается, да, нашем республиканском слете ветеранов органов внутренних дел. Вот. И мне разрешите вас еще раз поздравить, да, с тем, что вы являетесь самыми первенцами этого слета. Вы сами все прекрасно понимаете, да, вот где-то года два назад, в 2017 году, были выборы в Совет ветеранов органов внутренних дел, председателя, да, и на этом съезде, когда вы голосовали, кого выбрать в председатели, вы мне поручили очень важное задание возглавить эту ветеранскую организацию, хоть я и сам по себе молодой человек, но вы мне доверили вот такую вот, скажем, ответственную долю, да, и я сейчас уже почти 2 года как возглавляю нашу ветеранскую организацию. Я очень благодарен предшествующей команде, непосредственно генералу Анатолию Егоровичу. Он оставил очень хорошее начало, все было подготовлено, была проведена очень большая, колоссальная работа в ветеранском направлении. Мне просто осталось его помощью тут просто немножко добавить, наверное, немножко молодого чего-то своего, да, и у нас получилось вот сейчас такое вот хорошее ветеранское движение. Вот, но в эти дни происходят действительно такие исторические события, потому что завтра у нас будет спартакиада МВД, Министерство внутренних дел. Эту спартакиаду опять-таки начинали вы, ваше поколение ветеранов. Здесь присутствуют Михаил Михайлович Павлов, Алексеев Декабрь Янсулович, которые находятся в списках тех, которые начинали это движение спортивное среди зональные соревнования среди сотрудников органов внутренних дел. И завтрашнего дня начнется открытие. А сегодня уже спартакиада начинаются стрельбы, они происходят в городе Якутске. И примечательно то, что именно на этой, после, наверное, какого-то перерыва открытия новейшего веха вот этой вот спартакиады, будет вручено нам знамя нашей ветеранской организации. Это тоже одна из историй наших будет. Знамя наше, оно идет прямо из Москвы за подписью генерал-полковника Шилова. Он является помощником министра внутренних дел Российской Федерации, является председателем нашей всероссийской организации. Мы с ним очень тесно поддерживаем связь. И вот наше движение он очень хорошо поддерживает, потому что мы действительно какую-то работу проводим, да. И еще одна примечательная часть завтра, да, это тоже скажем, очень видное такое действие, которое будут делать наши ветераны. Завтра в 7 утра стартуют наши марафонцы, ветераны, которые еще в апреле месяце пробежали 120 километров лыжным переходом в честь первого народного комиссара внутренних дел Республики Саха-Якутия Степана Аржакова. И нынче они сейчас принесут завтра огонь прямо с вечного огня, с площади Победы. И пробежав 100 километров в честь столетнего образования Намской милиции, именно сделали 100 километров. Вы сами знаете, 84 километра до Намцев, да, с Якутска. Но мы сделали там небольшой крюк,
через Тулагина там, и вот через Капитоновку, и у нас получается 100 с лишним километров. И вот эти вот наши ветераны, они завтра зажгут огонь спартакиады. Да. Ага. Этим самым мы всем нашим сотрудникам, всем гражданским людям показываем выносливость, как бы, да, стойкость наших ветеранов, то, что в органах внутренних дел люди работают не просто так, да, не простые люди здесь работают, то, что мы можем переносить все тяготы, лишения воинской, как бы, или, ну, милицейской нашей службы, когда, как мы клятву давали, да, ну и дальше продолжаем работать во благо патриотического настроя нашей России, республики, ну и для того, чтобы наши сотрудники, ну, наше родное ведомство, оно имело какой-то определенный статус среди гражданского населения. Вот, ну, наверное, сейчас подошло время открытия, да? Сейчас мы проведем алгыс. Я еще одно, как бы, действие не сказал, оказывается, да? Мы недавно, ну, буквально пару месяцев назад разговаривали с главой Намского района. И благодаря вот этим нашим, как бы, вот этому нашему разговору сейчас вы видите вот прекрасный Ураса Могол Урагади. Вот эта вот территория, Намский район передает Совету ветеранов нашей республики, нашего ведомства. Algısıdır bin kömürlendiğin, sühürte beyim sügürüyen, olcukta beyim konkuyun, gölgenin erevin.
Егорович, от имени администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия выражаю вам искреннюю благодарность за верность долгу и неоценимый вклад в развитие ветеранского и нравственно-патриотического движения в Республике Саха-Якутия. Желаю вам новых успехов, благополучия и крепкого здоровья. С уважением, руководитель администрации главы Республики Саха-Якутия и правительства Республики Саха-Якутия Федор Михайлович Борисов. Министр Аттан, юбилейный кинегевит стража правопорядка день кинегевит Тарабун Камуллян. Доблестные ветераны. Ветераны, которые отдали не только свое здоровье именно службе в системе МВД, УФСИН и в других силовых структурах. Это люди, которые прошли через огонь, воду, медную трубу. Я сегодня горд тем, что мы хотим, в общем-то, на ваш адрес направить еще раз искренне, пламенный наш привет от имени старой команды Совета ветеранов, потому что мне удалось работать в Совете ветеранов с такими прекрасными людьми, как Дегтярев Игорь Матвеевич, Савин Георгий Михайлович, Дьячковский Дима Дмитрий, Александр Сивсев, со всеми председателями, которые работали в Совете ветеранов. Поэтому огромный пламенный всем привет. Мы видим, что новая команда видит развитие движения, ветеранское движение совершенно по-иному. Это как раз для нас и нравится. Нам не хватало, так сказать, этот самый пик, как называется у нас-то? Да, Гора Победы, до которой они штурмовали, этого нам не хватало. Нам не хватало пробега на 100 километров, нам не хватало многих и ряд вещей, которые сегодня проводят новый состав Совета ветеранов. Поэтому мы от души их поддерживаем и будем дальше поддерживать. А вам, ветеранам, я хочу пожелать, во-первых, здоровья, оптимизма, удачи и всегда быть востребованным. И такими же стоять через каждый год на слетах ветеранов органов внутренних дел. Спасибо большое. Он после ухода на пенсию еще является сейчас хранителем нашего музея МВД. И в честь юбилея музея МВД нашей республики указом, решением Президиума Российского Совета ветеранов органов внутренних дел и внутренних войск Ярковой Александр Иванович награжден орденом за заслуги.
А мышка? Спасибо, мои дорогие! Василий Васильевич Местников написал представление, и мне, видите, Шилов, генерал-полковник, по его представлению, орден как? Орден за заслуги. Орден за заслуги, ребята! Поздравляю вас всех с первым слетом. Это историческое событие, уважаемые коллеги, историческое. И правильно, что снимает на пленку, фотографируют. Через 10, 15, 20 лет люди будут смотреть на нас с вами, что мы были первые. Поздравляю вас, желаю вам всего доброго, счастья в семье, здоровья, счастья житейского. И знайте, что я вас люблю, уважаю, намских тем более, потому что я хочу на рыбалку приехать. А люблю рыбачить утром, в обед, друг мой Павлов Михаил Михайлович. Я, кстати, сейчас в этом, как он называется? Значит, буду выступать и подарю в музей Михаилу Михайловичу уникальнейший документ. Я его неделю тому назад с архива нашел. С архива. Ага, все. Komünist partiya ortaya bol budun Erkeste hey güne Adıya kılgınan Baktalı espiti Haydarı sanlardı Bu nantan Kadirip silitten Korsunun hanyımı Komünist odaydı Местников Иван Иванович. Дорогие славные ветераны и ветераны спорта Министерства внутренних дел Республики, от имени и по поручению Республиканского совета ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов, разрешите на этой гостеприимной намской земле горячо и сердечно поздравить с открытием первого республиканского слета ветеранов МВД. Как вы все знаете, в эти летние дни прошли и проходят большие торжественные мероприятия общего культурного и спортивного характера. Вы знаете, что на Амгинской земле с 3 по 8 июля с самого утра до позднего вечера были проведены замечательно и торжественно 7-е спортивные игры народов Якутии. Они прошли очень удачно, все довольны, население и общественность нашей республики. Я желаю вам в этот прекрасный день провести также прекрасно, удачно, успешно этот слет и спортивные игры завтра ветеранов и спортсменов Министерства МВД Республики. Разрешите приступить к награждению от имени председателя Всероссийского совета ветеранов Балагурова. Почетные грамоты. Так, Президиум Совета Всероссийской общественной организации ветеранов, пенсионеров войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов награждает Тускину Любовь Ивановну, ветерана ОВД Республики Саха-Якутия,
за активную общественную деятельность по развитию ветеранского движения. Председатель Совета Всероссийской общественной организации ветеранов, пенсионеров войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов Балагуров. 12 июля 2019 года. Грамотой награждается Алексеев Декабрь Янсулович, ветеран ОВД РСА, за активную общественную деятельность в ветеранском движении. Награждается Михайлов Егор Иванович, ветеран ОВД Республики. Ура! Поддержим! Ура! Егору Ивановичу исполнилось 91 год. Поздравляю вас с первым слетом ветеранов органов внутренних дел. И желаем всем крепкого здоровья, счастья, будьте успехов во всем. За награду спасибо. Я не ожидал эту награду. Награждается ветеран МВД Республики Саха-Якутия Ярковой Александр Иванович. Ребята, третью награду сегодня жду. Почетной грамотой Седалищев Дмитрий Сергеевич. Седалищев Дмитрий Сергеевич. Награждается ветеран МВД Республики Саха-Якутия Слепцов Николай Никифорович. Председатель ветеранов Татинского УЛУСа. И награждается Ноев Николай Иванович, ветеран МВД. Еще раз поздравляю всех награжденных и желаю всем благополучия, здоровья.
дойдутер, байлаттах, бай, әңселі хочетер, кәлбекетінен, беги, нам сделан ветераннара, сотрудниктара, идите истиги и отдалилер. Сегодня на этом первом слете ветеранов МВД Республики очень приятно видеть тех сотрудников, с кем мы работали в одно время, с кем вместе работали, знаем, участвовали на спартакиадах центральных, заречных улусов. И сегодня очень приятно видеть вас в здравии, полных здоровья, задора, веселья, настроения. И думаю, что этот слет, сегодняшний день, завтрашние и послезавтрашние дни спартакиады останутся в вашей памяти о Намской земле одни только благоприятные впечатления. Мы постарались предоставить все условия, которые мы располагаем для вас, для того, чтобы ваше пребывание на Намской земле было достаточно уютным и приятным. Спасибо. Вас поздравляет күн ситиме Сахам керек ыргыттара. Saham kere kırgıtlara, saham kere kırgıtlara, doğu berde ünkülere, saham kere kırgıtlara. У нас есть много традиций, все-таки мы военизированная организация, и множество традиций, связанных с войсковыми традициями, имеется, да? Поэтому мы связь должны обязательно поддерживать, мы всегда должны чтить память наших павших сотрудников, чтить память наших выдающихся сотрудников, и того мы в прошлом году, все вы прекрасно знаете генерала Измерова, да? Которого в народе кличили комиссар, да? И 5 июля исполняет, сколько лет ему исполнялось? 70 лет, по-моему, юбилейная дата была. В прошлом году мы открыли улицу имени генерала Измерова, это в городе Якутске, в том месте, где он вырос, это в Сайсанах. В честь него мы воздвинули перед администрацией для того, чтобы поставили бюст на месте его рождения, да, это первые пятки наследия. Без микрофона. Нормально? Если микрофон на столе лежит. На столе лежит, слышно? Слышно хорошо. Уважаемые коллеги, у нас очень серьезное дело. Где Михаил Михайлович? Михаил Михайлович, вы присаживайтесь сюда. Что получается? Вы все юристы, все прошли 20, 30, 40 лет работы в органах внутренних дел. Вы понимаете, что бы ни говорили, но всегда надо опираться на документ. И вот мне позвонили с Намца, Александр Иванович, надо посмотреть, в Национальном архиве, вы же писали работу, вы знаете многих там в архиве, я говорю, да. Пришел, и что вы думаете? Мне дали фонд НКВД, я перебрал документы и нашел, ребята, удивительный документ, касающийся, это, так скажем, мы закрыли с Михаилом Михайловичем белое пятно в истории милиции Намца, Намского района. Огромное
белое пятно. В чем дело? А уездный Акуловский был, тоже редкий человек, вот, что, в 20-м, да. Вот от августа месяца 16 дня 20 года, 13 января сего года, сообщаю, Якутская уездная милиция, 6 милицейских участков разделена на 6, это документ, который разделил на 6 участков. Не понял, ребята? Тихо. Это же я читаю документ совершенно секретный. Алло. Маршинская, Кильтямская, Намская волость. Как помните, Кемская волость это просил, чтоб шведам отдать. А мы как отдадим Намскую волость куда-то? Селение Новониколаевское, Тулугинская наслед, резиденция начальника участка. Селение Намское. Вы понимаете, в чем дело? Идем дальше. Первый участок. Первым участком, значит, начальником уездной милиции назначен первый начальник Николай Константинович Булкин. Первый начальник Намской милиции, Николай Константинович Булкин, ребята. Еще раз повторите. Николай Константинович Булкин, первый начальник милиции, назначен Акуловским, начальником уездной милиции республики. Дальше. Ему начальнику, значит, начальником участка назначен. Представлено право, ребята, нанимать милиционеров на его усмотрение, под их ответственность. Вы понимаете? Нанимали раньше. Главное, какое было, что должен был человек уметь? Читать, писать. Все умели? Нет? Конечно, нет. Павел Филимонович Полынский, легенда якутской милиции, у него было 3 класса церковно-приходской школы, лучшей оперы республики. Мухин Иван Петрович, земляк ваш, 3 класса образования церковно-приходской. Так а я с ними работал, это уже считай наше время, это не Егор Иванович, который закончил, переплыл 5 рек, в половодье переплыл, чтобы уйти учиться. Какая тяга была страшная к учебе. Вы понимаете? Высшее образование начальник в разных райотделах республики. Вот мы с Василием Васильевичем проезжали Вилюйск, Верхний Вилюйск, Нюрнберг. Федор Михайлович Борисова действительно Onunla bilgilerden barışlar iki istek, ahara, yolla, sola, barışın bu vaktimin her birine sırlasının daha bakımlarından barışlar vakti evet dertleri. Onunla bu şöyle bilgi son, sonra beğenmesi yaptık. Решение Президента Совета ветеранов Бюрюйского УСА награжден почетным знаком почетный ветеран Бюрюйского УСА, подполковник милиции, выпускник первого факультета Высшей школы милиции, начальник Кунтарского, Светоколымского, Намского района 65 года, первый частной инспектор поселка Козловцы, Ноев Николай Иванович. А разрешение вручили наградный знак и красную алую ленту.
Moskva'ga bir koskolorun bütün sovyetler ki ol Rusya geliyorya yesin sana bir yılın ministri oldu. Bu general kendimde işte bir gün ağasına geçer. Bütün toparlanıyor da yarış koyuyorlar. Öyle olmuyor da onun kim daha canına bulgan durumdan kıracağız genel ama günlü bir tane bu haber onu tekrar eden olmazsa. Bugün bir yaptılar. Köyde dolu şirket Allah'a kabastığını başına katıyorlar. Bu yuvarlak Allah'a bu batak sofa bu. O oturup altta ustata 100 yıl öler, 17 yıl böyle şanlı olan, anı 12 yıl bağına şanlıktan, süzde 5 yerine ağız, hoş yerine dikkat tutuşlar bakar yoluna halgele akıyı bu. Altımın mesutlardan, kuruşlarını ileriden Allah'a aptallığa vodka ektirir. Bunu Yunus'un anketleri. Damadağına dedikini evine kadar Kudurduğumuz sektörün aptallığa kahamanı bir gösterdiği yutulduğundan olanı karşı koşuyorlar. Büyük, her bir kılıklıkta o savaşma canlılarına bu tekrar sonuçturar. Makroskopiye üstelik nişanlıklı dağıta onunla manüller gününe hareket tıbıtlara ondan 2 sektörün toğusullahta üyerli oldu da onunla status belirlen Udovenka'na o status belirlen Spartika'da oldu da. Bir de Spartika'da o da 2 yıl bakıda onunla süzde bir yer büyük hamandasa köyen kurar. Bu sektörü bu Botromakka ininen böyle kasıl böyle bir yere bakıyor. Mağazada işte şu sektörü bölüm ya. Başta Nikolay Viktorovich onunla Nikolay Viktorovich sana yüher ülkede Bornay birde Sundar birde neye varıksaydı köyen kurallar. Onun bu şimdiki sağına Spartika'da eline çoğul oku. Ütüye sanağını, ütüye ilgili karıştırılan, targatlarından ulakan uratılar. Minisiyonu ilaçım, 30 yıl arkadaşlarımın atım, kotumağın tahakar, oğlama köy batım. Soklam köy bata, arkadaşlar kaldılar. Benim kürebiyesi orada belki diye bu seviyene koyacak kutlara. Bu altındaki teyarcamın, olmaya kapılayken altta koyabilirlerim. Hamay kürebiyesiyle, hamay bulaşpıt, birine köyen koymakta bu bökten olur. Ondan ben daha görelim, doğu, bökten tuğuy. Buluğa şeyde kohun, korsun, kovak der. Korsun kimi? Minisiye. Kovak kimi? Minisiye. Kaçsavak kimi? Minisiye bolar. O günden baran. Bir tane çuvan bir sıllah var bir reformağa. Tadikçe den olup kayda köyen olunmakpın. Min minisiye bir sayı bitim. Nikolay Nesur şolda kapıya bir sayı bitim. Ona hübda onu vasıtıyım. Onunla Mayakovskaya bettoğların tönünü yakayım deyim. Min minisiyem migin karıstır diyentili. Beygi toq barbarı belediye kolabı. Kahan bağırar yola asa beyrekte kolla cekerken tüygün dolar. Kahan bağırar beyrek var bollağını elgiras bolar. Kahan bağırar turukta oluqqa kurlaştı çöl bolar. Olguna makonu yok. Bugün toq barbar barıta kayastadan sihbit barıta kötüldülen. Arasebet barıta hızlan. Otkut maskot barıta borçakulan. Bülgül üstü ölen. Toq barıya barıta bitti. Kıthanlı olur bu. Yüher yolu. Bir bulaşkot köye taksımada onun barı somoğlu kayın. Bir gibi dönüler kaçırdı. Kulay etmek kullarının somoğlu olan. Olaklıklı bir kayın. Onu yolu kayın. Madana. Köşen makkadılar sevin. Kerket. Argı alga sahan ahtan kellaklarına aymanmakka Sultan Murat Kututun. Sasör gündemizin kadar çok baş yüzün bakın isteyen. Maydan ondan da say. Yolu higer, yolu kötü ilan cetten ağlanan. Cihiren naklolarını ovaymanlarına birleştirin. Yolun barıkta şöyle boyulu bunu. Yoluna bu Nikolay Barışkoğlu'na bastırdı. Muhtarına yürüyüşe dökünen Anton Hektal'la Nikolay Şolgap'tan bu Sovetske minisiye bir yılda medyayla bu iki medyayla bu iki transistorlar bira olumluğa bira sönüyor 13 günler bu avans rahatlığı. Bu onu kendinden korktuk var. Peynir korktuk, inişte korktuk ateşini. Ben yolda olmadım. Jonas, mam
onun toplardan kırıkla kırdıklarında namçınamı naha bastığımı naha yönelik onunla yakarıkta dolar bulmaramız bugün zaten kambaya verdi bilgi sürbe sehte o köy başka yardımı bulağa mamda köyde onunla Vasile şikayeti sürbe kıytıldığı onunla ete çok var bu şöyle başlık bölümünden aslan pasmotuk torunu göstermede. Antropologos doktor kırav bulak uçuva. Bu şöyle batılılar eğer doktorumuz bilgi bu bir her türlü oturar. Aslında bir her türlü bir bana büyüler bakmış. Maria Fyodorovna ki pasporta sunumlar meselliklerinde Süleyman'la polkovnik bolta mannamin bıraktı sizlerce araman sanırım. Acil sanırlar biteti yeni biteti bilgi türlü edeyim ola. Onunla madolmanı kurataklarında o Spartaki adını amma sağlasını kendinden bolar, amma sağladığından bolarlar. Soğusun diyorlar, lisem oyura, izcanın istesmeti soğuş kelipçöler öyleydi. Onunla madolmanı kırıştakkan kütüvenlikte sözü okusu ağırlıkta ölüm var takkan tasıklar Spartak'ın ülküden. Onun barıgıtıga çeker yani Bırakın teyber beyanlar olun, unan teyber kulak olun, kırgıtlar olun, kırgıtlar olun. Küç şüvey bolduğuna, onu hüvekete keskeler, onu hüvekete şüvey bolduğuna, şüvey bolduğuna, sefiyat kayıtlarına, hürmeti var bolduğuna, bir üstü hulunu, yolda olarak. Bireyleri bir istimit, beğenleri sokarın, yakın bu yolu, gelen oranın bülüğü olan bitiranlar ediyorlarının yiyin, o çokta bitiran, onlar arasını düettiler, onunla mette, onlardan oraya min, müdden aklına var. Onlar köstürürse de, Uşaskoy Konumoşi'nin Lemarım'ın, Moskva Borak'ta köstür varan öğrenmedim, organikten, ortak olan nişanlıklarıdır, Türklerden nişanlıklarıdır, da koka, bu namlu olan onu sürülerdir. O zaman bakalım yine oturup geçsin usta. İşçili organlar çok vardır oraya, çok var, öyküsünü al gel, bitti. Наш регламент немножко сдвинулся, мы ждали наших амгинскую команду, поэтому немножко сдвинулись. Как бы стрельбу уже по случаю уже как бы начали, да, но сейчас делаем таким образом. Игра сейчас, вернее, соревнования начинаются только сейчас. Вопрос, аннулируется тогда? Да, то аннулируются уже. Те результаты аннулируются. Но ничего, зато постреляли, потренировались в Палладе. Тоже, еще я куганом еще и дахтевы куда. Вот, сейчас давайте вот таким образом. Там вот какая-то команда спиной ко мне стоит. Мне очень как бы неудобно для всех объяснять, наверное, да? Капитаны команд. Да, ну список пишет, пускай один человек пишет, да, остальные пускай сюда идут. Вот. Сейчас начинаем, как жеребьевку уже сделали. По порядку идет, по порядку 1, 2, 3, 4 идут на городки. Последние две команды, там 8 и 9 команда. 8 команда идет первым на стрельбу, второй идет 9 команда туда. После того, как они отстрелялись, уже первая команда, которой городки отыгрались, они уже идут на стрельбу.
СССР, Амга, Вилюйск, Хангаласы, Намсы. Еще кого не назвала? 02, конечно. Все, начинаем тогда церемонию закрытия нашего слета. И слово предоставляется председателю Совета ветеранов Республики Василию Васильевичу Местникову. Это уже кто-то хочет, просто он бүгін ғасырда 7:15 минутаға бізге 7 ветеранымыз площадь Победовтан Вишная Гольтан Уоталан Уматанан Файтову Матандар білген сүйрен ехендер. Это уже намсырский трактики чугатлар дездіп соны нехеттебет. Бары олық бәләнлермен подготовленный жонлар, чемпионлар, Россия, Сахарин чемпионлары, Канихарга да болдың, Сүйеге да болдың, легкая атлетика подготовленный жонлар. Онан хамай хаста, ветеранымыз сүйрен ехер жонлардан ауын ике хаста. Потом бары пятик уважаемый хастав жонлар, олда кейк уттанай құрдық, гынан бары олаттар олақ жарықтары шүгей, ол Степан Абрамов хасыйды көрбектің олық, үйері чалықтай. Ауын ике хастав жонлар. Таким образом, первое место заняло 3 команды. Именно по конкурсу творчества. То есть были где-то Каршами, где. Первое место занимает команда ОВД-2. Занимает команда Хангаласского рода. Творчества Тюмельге. Первое место заняла команда Хангаласского рода. Команда СССР. Команда 02. Команда ОВД-2 и команда ОВД-1. Дальше номинации творчества. Конкурс «Национальное блюдо», «Национальный стол». 3-е место занимает команда Вилюйского рода. Третье место занимает ОВД-1. ОВД-1. Общий командный зачет. Извиняюсь. 2-е место заняла команда ОВД-2. Национальный стол.
Уважаемый Юрий Георгиевич, Совет ветеранов, Берегу канат, Турнин, Белемнятивик, Яти канат, Олин, Бу канат, Турнин, каждому чемпиону и призерам палата по 5 человек, да? Первое место, кто занял? Мы подготовили маленькие призы каждому. Это чашки с нашими стаканами, с нашей символикой Совета ветеранов. И третье место СССР. Это на память о участии в Канаде. Продолжаем наше награждение. И вид спорта у нас стрельба. В командном зачете третье место занимает команда ОВД-1. Второе место Намский ОВД. И первое присуждается команде ОВД-2. Сам предложился и работал. Сам я милиция работал какое-то время. Мои альбомы видели. Кроме этого, я сейчас действующий адвокат, поэтому я пенсионерам помогаю советами, вот этому, бесплатно. Поэтому мои пенсионеры защищены юридически. Перед приездом, конечно, мы были рады, и у нас есть печаль. Прошу, тут Грюшки, конечно, знает. Так, ну это печать сразу. Имейте в виду. У нас пенсионер Мартинов Николай Семенович, вот позавчера резко по болезни умер. Грюшки должны знать, он в данный момент есть, это работал в Тиксинске, председателем Тиксинского районного суда. Долгое время работал. Сейчас он ушел в пенсию, и вот резко умер. У нас в печати вот это. Прошу минуту молчания вспомнить. Спасибо. Еще коротко скажу, у нас мы буквально недавно, вот, перед этим программу посмотрели и изучили, ну, порядок вот это, конечно, мы согласились. И у нас, кроме этого, параллельно идет соревнование спартакиады, ну, сотрудников органов внутренних дел. Наши команды, вот, которые идут, это бегуны, у нас Самсонов Георгий Васильевич, он же... Сува Августина Ефремовна. Второе место среди женщин заняла Сергеева Екатерина Сергеевна.
Теперь мы переходим к общекомандному зачету. Третье место присуждается команде Вилюйского рода. Капитан Николаев Владимир Петрович. Все участники команды. Корякину Тарасу Борису Васильевичу. Сюда выходите, пожалуйста. Ага. Васильеву. Все выходим, команда. Все. Васильеву. Ахтуновой Любовь Ивановне. Присуждаются дипломы третьей степени. Степановой Владимире Николаевне. Капитану команды вручается кубок. Каждому медали. И, конечно же, наши ценные призы. Каждому участнику команды. А также специально изготовленные вымпелы в честь нашего первого слета. Очень фотографированы. Второе место в общекомандном зачете присуждается команде ОВД-2. Чернкову Анатолию Владимировичу, Иванову Андрею Давыдовичу, Сивцеву Владимиру Николаевичу, Слепцовой Августине Ефремовне и Алексеевой Анне Панасьевне. Также вручается им кубок серебряного призера, вымпел слета, а также подарки каждому. Переходим к самому волнительному моменту нашего слета. Сейчас мы узнаем золотых призеров. Итак, в командном первенстве первого слета первого республиканского слета ветеранов ОВД занимает команда Намского рода. Яковлев Федор Романович, Шелковников Валерий Михайлович, Собакина
свои номинации, кроме состязаний. Мы присуждаем приз «Самая дальняя команда» Вилюйской команде. Капитана прошу выйти, получить приз. Подожди. Номинация «Самая дальняя команда». Амгинский улус присуждается «Самая стойкая команда». Они к нам ехали 42 дня, у них сломалась машина. Но несмотря на это, они все равно добрались, участвовали, побеждали. Молодцы, Амгинская команда. Следующая номинация присуждается Хангаласской команде за пороховница. Кстати, эта номинация пороховница будет присуждаться ежегодно. Посмотрим, кто будет в следующем году. Следующая номинация. За яркость присуждается команде ОВД-1. Молодцы, город! Следующая номинация. За задорность присуждается команде СССР. Это сборная команда. Молодцы, смело. Сами собрали команду, приехали и столько призов получили. Следующая номинация «За брутальность» получает команда ОВД-2. Также мы отдельно хотим отметить нашего видеографа. Нарвский район. Фотограф. Посельский Василий Федорович, мы вас хотим поблагодарить за то, что вы нас будете всегда посещать. Благодаря Василию Федоровичу вот это мероприятие будет освещено на сайте, да? Спортной кухни. На сайте МВД России. Мы отмечаем нашего фотографа Москвитину Лену Прокопьевну.
такого праздника, который нас 2 дня практически кормит, посуду моет, нашему повару. Слово предоставляется Василию Васильевичу. Так, ну, на этой хорошей ноте мы уже сейчас будем завершать, наверное, наше мероприятие. Ну, надеюсь, всем понравилось, да, тут присутствовать, да, на нашем мероприятии. Да, и хочется поблагодарить нам свою ячейку, нашу ветеранскую ячейку. Михаил Михайлович, можно вас сюда? Михаил Михайлович очень ответственно подошел, все подготовил. Ну, мы уже говорили, да, здесь наши ветераны, сотрудники тут все это, ремонт делали, да, подготовление. Ну, поняли, да, здесь как бы подготовка очень такая капитальная, серьезная была, да. И нас вот, мы хотим поблагодарить ветеранов в лице Михаила Михайловича за гостеприимство, да, за такое гостеприимство и то, что вы уже теперь останетесь как первый слет вот с таким вот урожаем. И в память об этом мы хотим Михаилу Михайловичу вручить вот эту вот нашу столетнюю юбилейную книгу об истории нашей якутской милиции. Työkalana, koska хататывает, он надеемся, что никто не в обиде по удобствам и так далее. Ну, слет есть слет, он подразумевает, наверное, чтобы мы где-то как-то размещались в палатках, походных условиях. Всем большое спасибо. Надеемся, что такие слеты будут продолжаться. В следующий раз мы уже приедем как гости какой-то, не знаю, улусное, да? Да, и маленькое пожелание, конечно, маленькое пожелание, чтобы такие вот мероприятия проводили отдельно, не приурачивая к какому-нибудь мероприятию, потому что здесь, наверное, я думаю, было больше наших ветеранов. Поэтому вот отдельно, по отдельной программе, тогда уже, может быть, два дня насыщенных, полных, ну, думаю, будет тогда более как-то еще лучше будет, чем вот проведение у нас. Ну, спартакиада немного у нас смазывает. Многие наши ветераны все там находятся, сотрудники все там находятся на проведении. Но еще раз всем большое спасибо, кто уезжает счастливых путей, кто участвует на спартакиаде. Желаем удачи. Спасибо. Так, ну, еще раз всех благодарю за ваше активное участие. И сейчас, сегодня будет кульминация нашей спартакиады, которую будет проводить Министерство внутренних дел. На кульминации имеется в виду, это сделают наши ветераны, пробежав 100 километров, да, зажгут факел спартакиады, огонь спартакиады. Ну и сегодня прошу всех, как бы, ну, по желанию, конечно, да, присутствовать на торжественном открытии, где нам вручат наше знамя. Знамя приехало из Москвы по поручению генерал-полковника Шилова Ивана Федоровича, оно будет вручено министром. Поэтому прошу этот исторический момент не пропускать. Будет очень красивое представление, будет хороший красивый концерт, парад будет. Вот. Ну, начинается в 7 часов. 7 часов вечера. Ну и для аксакалов, приглашенных, да, я уже некоторым объявил,
мы вечером в 4 часа идем на возложение цветов павшим сотрудникам. Кстати, вот для информации для намских сотрудников, один из 3 павших сотрудников органов внутренних дел, намских, да, Москвитин, Альберт, Алик, ага, его я звал, это мой двоюродный брат. Мы с ним вместе уходили в армию, вместе приехали. Он здесь начал работу, я в Вилюйске, и он начал работать в ГАИ, и тут было задержание особо опасного водителя, на который он вышел, и тот водитель его сбил. Ну, на этой ноте, можно сказать, и печальной, и хорошей, и веселой, да, потому что мы все сотрудники, мы все эти вещи понимаем. Я вас еще раз благодарю, и давайте до новых встреч. Спасибо. Теперь давайте общее фотографирование сделаем.